Кто читал «Дети синего фламинго» Крапивина, наверное, узнали эту цаплю. Полевской, судя по всему, родина резных тополей. Здесь местный мастер вырезает вот таких вот зверушек. Тут было дерево, был тополь. Вот тополя не стало, остался от него пенек, и на месте пенька образовался вот такой енот. Весенняя погода, конечно, странная сегодня. Что это там? В окрестностях Полевского есть не так много интересных объектов, но один из них я сейчас решил посетить, потому что весна, потому что, наверное, там будет интересно сегодня. Это пруд Глубочинский, правда, он замерзший сейчас. Из Глубочинского пруда вытекает речка Глубокая. Ну, собственно, не очень она, конечно, глубокая по виду, но здесь есть водопады. А здесь самый живописный водопад, называется Каменные губы. Боюсь улететь вот туда, вот прям в воду сейчас, прям подо мной снег, непонятно что под снегом.